Сегодня мы помоем очень грязную стиральную машину. Если в доме плохая вода, то со временем машинка выглядит вот так. Конечно же, нужно срочно принимать меры. Я буду использовать средство Wonderlab. Спрей использую для чистки барабана, а гель для чистки резинок и лотка. После небольшого замачивания прохожусь по лотку щеткой, и уже здесь можно увидеть до и после. Мне кажется, слова тут излишни. Далее переходим к отсеку из-под лотка. Я заранее нанесла туда спрей и теперь просто пройдусь щеткой. Результат можно увидеть здесь. Далее мою резинки, барабан и запускаю пустой цикл с лимонной кислотой. Уверена, моя машинка скажет мне спасибо.